Мы поддерживаем концепцию реформирования местного самоуправления и территориальной организации власти в Украине, одобренную кабинетом министров 1 апреля 2014 года, которая предусматривает расширение полномочий органов местного самоуправления, местного самоуправления и развития территориальных громад, закрепление децентрализации власти путем внесения соответствующих изменений в Конституцию Украины. Фундаментальной основой реформирования местного самоуправления должна стать финансовая децентрализация, которая решит проблемы слабой экономической базы и ограниченных финансовых ресурсов для реализации запросов местного населения и решения накопившихся десятилетиями проблем. Самые важные вопросы общественной жизни территориальных громад должны быть вынесены на местный референдум. Однако в существующем правовом поле сделать это не предоставляется возможным. Мы обращаемся к Верховной Ради Украины седьмого созыва с требованием в первоочередном порядке принять закон о местных референдумах, который бы четко урегулировал процедуру и определил вопросы, которые могут выноситься на местный референдум, позволил бы реализовать предусмотренные статьей 5 69 Конституции Украины право на волеизъявление. Мы поддерживаем позицию харьковчан, которая была высказана в ходе проведенного в 2002 году в городе Харькове консультативного опроса, о использовании на территории города русского языка наряду с государственным во всех сферах общественной жизни. Учитывая мнение харьковчан, обращаемся с просьбой к народным депутатам принять меры, направленные на восстановление конституционных прав граждан на получение информации и обеспечить возобновление вещания российских телевизионных каналов, принятие данного решения, в том числе снимет напряженность на юго-востоке Украины.